Уголовное производство в отношении Геннадия Кернеса закрыто. Такое решение принял сегодня Киевский районный суд Полтавы. Я напомню, харьковского мэра и двоих его охранников обвиняли в похищении и пытках двух евромайдановцев. Резонансный процесс продлился 3 года и завершился ничем. На решение суда уже отреагировали в Генпрокуратуре. Там назвали его предвзятым, незаконным. Государственное обвинение по делу Кернеса представляли 2 прокурора. И оба заболели, и поэтому не смогли в надлежащее время попасть в суд. Именно в этот период судья Андрей Антонов назначил 7 заседаний подряд и закрыл производство из-за неявки прокуроров. В ГПУ уже заявили, что намерены подавать апелляцию. Чи є це рішення справедливим, враховуючи, що в даному судовому процесі брали участь не тільки прокурори як сторона обвинувачення, а й потерпілі і їх представники, то зрозуміло, що процесуальні права були судом потерпілих, принаймні, знехтувані. Чи є воно законним? Звичайно, що ні, і незаконність цього ми будемо доводити відповідними апеляційними скаргами, які готуються на сьогоднішній момент.